Продолжаем разговор. В прошлый раз мы разбирали буквально по слову стихотворение Сергея Есенина. Первые строки звучат так. «Я одену тебя поберушкой, подпояшу оструганным лыком». Мы выяснили, что поберушка – это, грубо говоря, попрошайка, а лыка – это полоска внутренней стороны древесной коры. Идем дальше. «Упираясь толстой клюшкой, уходи ты к лесным повеликам», продолжает поэт. Здесь снова, что ни строка, то загадка. Думаю, что клюшка Есенина – это совсем не то же самое, что клюшка Овечкина. Посмотрим. Забавно, что при запросе на слово «клюшка» интернет выдает информацию, исключительно связанную с хоккейной экипировкой, поэтому искать пришлось значение слова «клюка». Итак, клюка – это палка с загнутым верхним концом, использующаяся для опоры при ходьбе, костыль. С клюшкой разобрались. Переходим к лесным повеликам. Я всегда думала, что повелики – это такие певчие птички, но я ошибалась. Оказывается, что повелика – это род паразитических растений семейства вьюнковые, все виды которого отнесены к категории карантинных сорняков. Повелика не имеет корней и листьев. Стебель нитевидный или шнуровидный, желтоватый, зеленовато-желтый или красноватый. Повелика обвивается вокруг растения хозяина, внедряет в его ткань присоски, гаустории, и питается его соками. Лучше бы я этого не знала. Какое мерзкое растение с таким нежным названием – повелика. Впрочем, я думаю, что Есенин имел в виду какие-то другие лесные травы. Он ведь не ботаник был, а поэт, поэтому стихи получились такие красивые и певучие. «Я одену тебя поберушкой, подпояшу оструганным лыком, упираясь толстой клюшкой, уходи ты к лесным повеликам. У стогов и сухой боровины...» Стоп, вот опять! Что такое боровина? Вы пока смотрите в интернете, а я дочитаю стихи. «У стогов из сухой боровины шьет русалка из листьев обновы. У ней губы краснее малины, брови черные, круче подковы. Ты скажи ей, я странник усталый, равнодушный к житейским потерям. Скинь, покинь свой армяк полинялый, проходи с нею к зарослям в терем. Соберутся русалки с цветами, заведут под гармони гулянку. И тебя позаре с петухами поведут провожать на полянку. Побредешь ты, воспрянутый духом, будешь зыкать прибаски на цевне. И навстречу горбатым старухам скинешь шапку с поклоном в деревне».